Данвик, избавиться от воинов Руда и зажечь огонь. Тут надо быть аккуратнее. Кажется, все. Когда загорится огонь, придут остальные воины Руда. Один щедр ко мне! Несколько мертвецов в обмен на Восточную Англию и мою жену! Ха-ха-ха. Чудный день! Ты? Я тебя не знаю! Мое имя тебе ни к чему. Тебе не придется его произносить. Кто позвал меня? Это ты, Валдис, любимая? Вот еще. 5 лет я была счастлива, не ощущая вонь твоих яиц. Это был я, Рут. И? Освальд пока не король Восточной Англии. И будущий муж Валдис. Забирай людей и уходи. Саксы и Даны едины, Восточная Англия сильна. Набеги нас не страшат. Я вернусь в Данию, а мне и похвастаться нечем. Мы проделали такой путь. Серебро, столько, сколько вешу я. Скот и зерно в избытке. У меня уже есть в 10 раз больше. Что еще предложишь? Вот мое предложение, свинья. Хольмганг, ты и я на кону твое королевство. Я согласен. Я согласен.
бой насмерть. Бьемся за восточную Англию! Орех встает! И поле ждет! При первой возможности уводи отсюда Валдиса и ее братьев. Сегодня не их бой. Они нужны Англии. Позволь, я сражусь с ним. Нет, он вызвал меня. Ну что, ты готов? Овечий король! Я не готов! Признательна тебе. Благодарю тебя. Huh?
Ты заплатишь. Они отстают. Мы в безопасности. Вроде бы оторвались. Можно немного отдохнуть. Он бился достойно. Был яростен, как пламя. Надо вернуться. Озвальд мог выжить, да и Руд тоже. Все может быть. Люди Руда воспользуются преимуществом. Нужно готовиться. Мы едем в Нордвик. Будем ждать тебя там. Он погиб как герой. Если Бог отвернется от него, его примут валькирии. Народ стекается со всей округи, и корабли готовы. Риф Тедфорда с нами. Его люди скоро будут. Не только они. Рок Кингсбери слышали по всему королевству. Соберется целое войско. Озвальд все же добился своего. У саксов и данов теперь есть общая цель. Жаль, что он этого не увидит. Все скоро будет готово. Даем сигнал к нападению. Вперед. Наша цель — замок Бург. Говорят, он неприступен. Что ж, тогда мы их удивим. Валдис под покровом тьмы проведет Фирт к главным воротам. Пока защитники замка бьются там, наш флот тихо подойдет ко входу в гавань. А когда мы прорвемся внутрь, распахнем все ворота настежь. Нельзя дать людям Руда опомниться. Твой дракар, он готов? Готов и ждет своего часа. Все ждут твоих слов, Эйвор. Долгое время вы жили в страхе. Ваши дома разрушали. Ваши поля жгли, но у вас есть шанс. Бейтесь за свободу от боли, за свободу от страха. За свободу! За свободу! Время пришло. Пора избавить Восточную Англию от клана Руда. Помнишь, я рассказывал тебе сон? Ты плыл сквозь Хельхейм на огненном дракаре. Сегодня он сбудется. Сны. Явь. Не так уж они и различны.
Дракар мой, пламенем объятый, несется на врага. И я по волнам лечу вперед, туда, где слава меня ждет. Готовьтесь! Подонки Руда скоро нас заметят! Сейчас тряхнет! Держись! Давай! Надо сломать ворота! Вперед! Пойдите предо мной! Живей там, щиты! Заткнем этих шавок! Хватит им гавкать! Помог. Таран бы тут помог. Сильнее!
Тащите таран к воротам и ломайте их! Щепки! За Восточную Англию! Эти земледельцы умеют драться. Мы побеждаем! Не отступать! Меня не бойся! Останови! Молчать! Вот значит, до чего дело дошло, сестра-волка. Двое данов грызутся за вонючего Сакса. Эль нужен этот хряк? Так иди возьми! Твой клан, Рут. Пусть так. Зато уже два лета разоряет всю округу. Теперь тебе конец, Рут. Мы еще не победили. Прочь, Рут. Беги, пока еще можешь. Только когда все на этих берегах станет моим. У этих земель будет король, но им станет другой. Этот жалкий червяк! Вы все слепы, если готовы биться за него! Сами бьются за короля Сакса! За твои труды! Награды будут лишь холод и мрак Нифльхейма! Я слышу, Варгала! Я буду не справлен! Зачем Данке сражаться за Сакса? Да еще и за такого! У него полно достоинств, в которых ты лишен! Спасибо.
защищаешь этих ничтожеств, этих свиней? Ради клочка земли и обещания мира? Эйвор, нет! Его должно судить Божьим судом, по закону. Мое царствование не начнется с кровопролития. Еще один скандалит. Он должен умереть за все то зло, что причинил. Старые законы ясны. Это земли Освальда. Он король, и его слово закон. Эйвор склонится перед королем. Отказать ему значит опозорить. Восточной Англии не встать с колен без него. А как же твоя честь? Не боишься потерять ее? Сегодня король Восточной Англии пощадил тебя. Так тому и быть. Сострадание всегда добродетель, Эйвор. Даже для тебя. Спасибо. Спасибо.